Здравствуйте, друзья! Хочу показать свое приспособление для болгарки. Вот такая стойка. Значит, сделана она из металла. Десяточка, 10 миллиметров толщина. Вот, вырезана болгаркой и обвалена дуговой электросваркой векторной. Вот такая вот стоечка. Сделана она для того, или таким образом, чтобы можно было плотно и надежно закрепить на ней болгарку. К этой стойке была сделана такая струбцина, которая тоже сделана с металла, выварена. Ну, в принципе, сложного ничего нету. Толщина на этих местах, значит, 17 миллиметров. Нижняя, по-моему, 20, даже больше, 26 миллиметров. Вот, довольно-таки мощная получилась у меня струбцина. Вот. И к ней куча всяких приспособ. Сейчас я вам постараюсь показать, как она у меня, это приспособление, работает. Значит, с помощью этой струбцины мы закрепляем плотненько к столу эту стоечку. После чего к ней крепится вот такой стержень. Диаметр стержня 20 миллиметров в ноль. Вот. И устанавливается на стойку, на вот этот вот крепеж. Вот. После чего мы можем его поджать. Вот. И у нас довольно-таки плотно это шатается сам стол. То есть если стол более мощный был бы, он был вообще. После чего вот такое вот приспособление. Это специальный держатель для самой болгарки. Вот. И к ней куча всяких приспособ. Сейчас я, значит, покажу, как эти приспособления у меня действуют, работают.
В общем, оно пока собирается, это дело. Вот. Это такая столик такой своеобразный для болгарки. Вот. Здесь устанавливаем, тоже ее поджимаем вот таким вот образом. После чего устанавливается болгарка двумя вот такими вот винтами, винты на 10, вот она закрепляется. Я в принципе мог бы использовать еще как бы центрующие винты для того, чтобы восстанавливать болгарку по центрам, круг, чтобы не бил по самой конструкции. Но я столкнулся с такой вещью, что болгарка, вот это вот крепление довольно-таки плотно закрепляет его, и оно в принципе держит. То есть вот, если вы видите, вот получается вот такая вот конструкция, которую можно поворачивать, то есть она может опускаться, подниматься, то есть выставляется абсолютно любой угол, который надо, допустим, обрезать какой-то металл. То есть, и в принципе можно попробовать, как она режет. Тут уже как бы каждый под себя подгоняет. Вот такое вот, это первое приспособление. Вот, сейчас я его сниму. Сейчас мне придется, конечно, снять саму болгарку. Покажу остальное приспособление, которое у меня есть. Вот это одно из таких приспособлений, которое надо снимать саму болгарку для того, чтобы его снять. Остальные все приспособления более, будем говорить, мобильнее и удобнее с ними работать. Вот. Ставим другое приспособление для болгарки. То есть мы закрепляем болгарку. Вот. Она довольно-таки плотно зажимается, болгарка на этих креплениях. Вот. И мы можем использовать другое приспособление. Вот такая вот стоечка. Для того, чтобы можно было поставить какой-то зачистной круг, вот, закрепить это приспособление, вот, и с помощью его, грубо говоря, с помощью этого круга зачистить какой-то, то есть можно продемонстрировать. Вот таким вот образом
болгарка у меня выставляется скорость, то есть мы можем сделать зачистку каких-то заржавелых материалов. Вот. То есть таким образом мы можем это дело. Я ее плохо закрепил. Крепится довольно-таки плотно. Надо просто сильнее поджать. Вот задняя нижняя вообще была опущена. Нет. Таким образом она работает. То есть этот зачистной, любые зачистные круги можно использовать на них. Вот. Теперь можно даже сделать такую замену, будем говорить. Вот мы ставим вот такой вот круг. Вот такой круг. Вот. Снимаем это приспособление, вот, так как оно нам уже не надо такое. Надо приспособление снять, а потом накручивать круг. Вот. Снимаем такое приспособление и устанавливаем вот такое вот приспособление. Это для того, чтобы можно было зачищать, шлифовать вот какие-то детали. То есть вот. Его можно настраивать, у меня тут он на 2 винтах держится. То есть подгонять элементарно можно. То есть опять же таки он, наверное, вот так вот будет виднее. Вот. И установив такое приспособление, мы можем зачищать такие вещи. То есть это приспособление довольно-таки удачно. На нем можно точить ножи, затачивать любые инструменты. Даже можно точить таким образом, поставив сюда алмазный круг и резцы для токарных станков, вот, фрезы для установки, допустим, алмазного круга. Вот. Другое приспособление. Вот. Мы снимаем приспособление, вот, и ставим другое приспособление. Вот мы можем поставить сюда пилу по дереву. Вот, и у нас болгарка превращается в станок деревообрабатывающий. Мини-пилорам мы будем так говорить. И после чего мы отвинчиваем вот этот винт. Ослабляем немножко болгарку для того, чтобы можно было легче отвинтить. Вот. После чего
Устанавливаем вот такую платформу. Вот. На платформе специально сделана дырочка и опорный стержень такой, для того, чтобы сама платформа не поворачивалась. Потом вкручиваем вот здесь вот такой винт. Вот. С помощью отвертки его зажимаем. С помощью отвертки зажимаем. Вот такие довольно-таки плотно становятся. Мы тут выставляем его на месте. Вот. Поджимаем нижний винт. Поджимаем нижний винт. При этом при всем мы можем ее выставить ровно, так как нам надо, зажать. Вот. После чего у нас станок превращается в пилораму, которую мы можем тоже запустить. Станок получился довольно-таки прочный и удачная конструкция. То есть тут можно, у кого хватит фантазии, делать еще множество приспособлений. Можно будет его использовать как просто в ручном режиме снять ее, перевернуть, она будет у вас как мини-пилорама ручная, которая будет резать. Там у него высота реза будет 125-я болгарка. Мы можем сейчас примерно сказать, сколько она будет резать. Вот у нее получается примерно 2,5 сантиметра толщину доски она будет резать. Вот. Вот она. Здесь вот этот винт мы можем откручивать, и у нас болгарка вместе со всей станиной, будем так говорить, она может поворачиваться по кругу, то есть может поворачиваться в любую сторону. Мы можем его закрепить и разворачивать абсолютно в любую сторону, куда нам только захочется. Вот. Такой поворотный механизм у нее получился. То есть она может поворачиваться и туда, и сюда. Она там просто мешает внизу. Там мы можем немножко сделать по-другому. Мы можем это дело отпустить. Сейчас. Подожмем. Это дело отпустим. Отведем ее чуточку в сторону. Вот. Зажмем. И у нас получается наше приспособление может поворачиваться в разные стороны. Вот. Таким образом.
мы можем снять его. Сейчас я... Нужно будет его снять, вытянуть и использовать как режущую часть. И получится, что мы можем даже ее использовать как специальная, как ручную пилораму. То есть болгарка выполняет роль ручной пилорамы. Получается, мы можем ручку использовать, этот стержень, как ручку для удержания самого станка. Вот так вот можно будет резать потом любую поверхность дерева. Вот. Вот. Ну что я хочу сказать. Сама стойка сделана. Я специально наклеил резину для того, чтобы не скользила по поверхности стола, допустим, не знаю, где оно будет устанавливаться. То есть это как бы полностью переносное такое приспособление, где можно использовать в любых домашних условиях. То есть закреплять его на балконе, там, брать его на дачу, я не знаю, использовать. Вот как получается, станок довольно-таки многоцелевой получается. То есть использовать можно сюда еще кучу приспособлений всевозможных придумать. Самое главное, что вот эта вот часть, он полностью съемный. То есть вы можете его абсолютно в любых условиях использовать. Вот и получается, что у нас тут получается к нему всевозможное множество всяких приспособлений. Вот такое, вот такое и вот такое. Возможно, по надобности будут еще применены какие-то приспособления, то есть которые будут, допустим, изготовлены по нужде применения, как говорится. Вот. На него можно обвесить, кстати, болгарку можно, значит, закреплять и на эту сторону. То есть если, допустим, какой-то диск довольно-таки объемный будет и надо будет использовать более платформу большую, то есть можно будет его абсолютно без всяких напрягов закрепить на этой стороне. Спасибо за внимание. В скором будущем еще хочу показать одно приспособление для заточки ножей. Вот на моем вот этом вот гриндере, который я тоже изготовил собственными руками. Вот, но скорее всего, что следующее видео будет обзор самого гриндера. Вот. Все. Всем до свидания. Жду оценки моей работы. До свидания.